Сейчас, когда все уже позади, я понимаю, что, как сказал мой муж, я не сделала все от меня зависящее, чтобы не допустить случившегося. Но в свое оправдание я ответственно заявляю, что это получилось ненарочно, и заранее я ничего не планировала, как думает мой муж. А оно само так вышло, и этот телефонный разговор с его родственниками я запомню на всю жизнь. В 2 часа ночи меня разбудил Никита. «Что-то случилось?» – спросила я. Обычно муж будет меня ночью в тех случаях, или когда ему скучно, или когда он хочет есть, или когда он не очень хорошо себя чувствует. «Тебе грустно?» – сразу спросила я. «Ты проголодался? У тебя что-то болит?» Но в этот раз причина была в другом. «Не угадала, Маша», — с горьким сожалением ответил Никита. Даже не угадывай». Испуганно пыталась я сообразить, зачем меня разбудили. Но что же тогда, если не это? Думай, Маша, думай. Мне было важно самой понять причину того, почему меня разбудили. Потому что Никита уверен, что когда мужчина и женщина любят друг друга, то они понимают друг друга даже не с полуслова, нет, а вообще без слов. И если это не происходит, и жена не понимает своего мужа слов, стало быть, она его просто не любит. Другого объяснения этому я не нахожу, Машенька. Да и нет другого объяснения. Когда кто-то из друзей Никиты приходил к нам в гости и спрашивал у него, а должен ли муж понимать свою жену без слов, если любит ее, то Никита уверенно отвечал, что и муж, конечно же, тоже должен. Вот я, гордо говорил в таких случаях Никита своим гостям, ласково глядя на меня, понимаю Машу без слов. «Да, Машенька, да», — покорно отвечала я, хотя это было не так. Никита меня совсем не понимал, не то что без слов не понимал, а даже и со словами. Но ему я этого не говорила. Зачем? Чтобы, исходя из своей теории, он решил, что если он не понимает меня без слов, то и не любит меня? Так что ли? Нет уж. Этого я не хотела. Главное для меня было в таких случаях, что я понимаю его, и поэтому всегда отвечала то, что он хотел от меня услышать. И мой правильный ответ в виде простого согласия с тем, что он говорит, Никите всегда нравился. «Умница», — говорил он мне в таких случаях, и продолжал дальше разговаривать с гостями. Более того, мне вообще не нужны слова, чтобы понимать свою жену. Своими словами Маша чаще всего только запутывает и себя, и других. Ведь так, Маша? Так, умница, говорил он мне, а дальше продолжал общаться к гостям. Вот смотрите, в таких случаях я напоминаю, что лучше как можно меньше говорить и как можно больше молчать. Если, конечно, она меня любит и хочет, чтобы я ее тоже любил и понимал. Я прав, Маша? Прав. Умница. И вот Никита меня разбудил и смотрел на меня. И ждал, когда я сама пойму, почему меня разбудили. Сейчас. Вот, пойди. Я не могла догадаться. Так и получилось, что я сама не догадалась, ведь это было так просто, потому что в его руках был телефон, а звонить ночью нам могли только его родственники. И догадайся, я об этом сама, может, ничего бы не случилось. Впрочем, это сейчас я такая умная, а тогда я просто смотрела на мужа, всем своим видом показывала, что не понимаю, чего он от меня хочет. «Поговори с ними», — произнес Никита, устав от моего непонимания, и поэтому, наверное, грустно вздыхая. Его тоскливое настроение сразу передалось и мне. А как иначе, ведь только что я не проявила себя по-настоящему любящей женой, потому что не поняла его без слов. А это значит, что в понимании Никиты я не идеальная жена, как он думал, и моя любовь к нему ставится под сомнение. Какой кошмар! А хуже всего, что я даже после того, как он вынужден был заговорить со мной, я все равно не понимала, чего он хочет и с кем мне нужно разговаривать. И мне стало страшно. Получалось, что я даже со словами его не понимаю. И что в таком случае моя к нему любовь сплошной обман? Короче, по-моему, с этого все и началось. Я имею в виду мое легкое умственное затмение.
как позже сказал мне Никита. Оно началось с понимания мною того, что моя любовь к мужу — это обман, исходя из его теории, было бы правильным. Сослаться на какое-нибудь недомогание, спрятаться под одеяло, но я не сделала этого. «С кем поговорить?» — спросила я, забирая у мужа телефон. Я очень боялась задавать этот вопрос. Я была уверена, что Никита сейчас увидит, что моя любовь к нему не так сильна, как он думает, и мы расстанемся навсегда. Но я решила, что больше мне терять уже нечего, и хуже уже не будет, потому что как все равно я его не понимаю ни со словами, ни без слов. Само собой, прежде чем ответить, Никита осуждающе посмотрел на меня. И я его не виню за это. Он имел право на меня смотреть. Я сама виновата. С родственниками моими. Поговори, с кем же еще? Ответил он. Или ты думаешь, я разбудил тебя, чтобы ты мне вопросы глупые задавала? Я вздохнула с облегчением. Слова мужа меня немного успокоили. Если он заговорил со мной, если объяснил, в чем дело, значит, еще не все потеряно, думала я тогда. Я поняла, что Никита хоть и недоволен, но мне дается еще один шанс. «Извини», — сказала я еще не проснулась, но здесь выяснилось, что кое-что тоже послужило причиной того, что, как позже сказал мой муж, я слетела с катушек. Дело в том, что я не знала, вернее, не догадывалась без слов мужа, что телефон включен на громкую связь, и Никита меня не предупредил, потому что был уверен, что я его люблю. «Ну так проснись!» — раздался из телефона недовольный голос свекрови. «Сколько спать-то можно? Так всю жизнь проспишь». Я знала, что моя свекровь была в курсе теории Никиты насчет понимания между мужем и женой, потому что она его этому и научила. Ну вот все. Обреченно подумала я. Теперь и свекровь в курсе, что между мной и ее сыном что-то не так. «Соберись, Мария!» — услышала я голос свекра. «И он знает», — промелькнуло в моем сознании. «Следовательно, это конец, больше надежды нет». «Да-да», — рассеянно ответила я. «Здравствуйте, Шахерезада Кемалевна и Абдурахман ибн Хаттабович. Я уже проснулась, собралась и слушаю». «Никита сказал, что ты уже второй день как в отпуске», — сказала свекровь. «Это правда?» «В отпуске», — подтвердила я и уточнила. «Со вчерашнего дня». «Вот и хорошо», — произнесла свекровь. «Мы так и решили. Если ты в отпуске и тебе все равно делать нечего, то, чтобы ты не скучала, мы приедем к тебе в гости. Мы тебе с поезда звоним». «Зачем?» «Что зачем?» — не понял свекровь. «Звоните, зачем?» «Затем», — ответила свекровь, «чтобы сообщить, что через 4 часа мы будем уже в Москве. Встретишь нас на вокзале. Номер поезда я тебе вышлю. Нас будет 4». «4?» — переспросила я. Думаю, в этот момент, что еще двое, кто теперь тоже в курсе, что я не умею читать мысли мужа. «А кто еще, кроме вас?» «Как кто?» — удивилась свекровь. «Братья твоего мужа, Атос и Портос. Могла бы и сама догадаться. Или ты думала, что мы приедем к вам без них? А я уже ничего в этот момент не думала, услышав про старших братьев Никиты, Атоса и Портоса. Я все сразу поняла, и моя способность думать отключилась. Как позже объяснили мне подруги, это меня что-то свыше ввело и решила подстраховать. «Чё?» — продолжала свекровь. Она собралась сказать еще что-то, но не успела. «Да хоть 5. «Шахерезада Кемалевна», — спокойно произнесла я, «не понимаю, зачем вы сейчас мне это рассказываете». «Не груби маме», — сказал Атос. Атос неделю назад отпраздновал свой 41-й день рождения. За месяц до этого он развелся, вернулся из Петербурга в родной город к родителям и считал себя в семье самым умным и оснований мог позволить себе делать мне замечания. А то сообщил, что едет в Москву не просто так, а с целью, хочет найти себе новую жену и закрепиться здесь уже на всю оставшуюся жизнь. «Я не грублю», — ответила я. «Я просто не понимаю, если ты едешь в Москву жить, то почему не снимешь себе квартиру?
А говоришь, что не грубишь, влез в разговор Портос. Что значит снимешь себе квартиру? Зачем что-то снимать, когда у нас в Москве живет родной брат, а его жена в отпуске? Портос был на 5 лет старше моего мужа, через неделю ему должно было исполниться 39. Как выяснилось из его слов, в родном городе у него была невеста, а в Москву он ехал, чтобы сначала отпраздновать у меня свой день рождения, а затем и свадьбу. Свадьба через 2 недели, напомнила свекровь. Да мне плевать, когда у вас день рождения и свадьба, опять спокойно произнесла я. Я по-прежнему не понимаю, зачем вы мне это говорите. Я посмотрела на мужа. Он ответил мне кислым взглядом и неодобрительно покачал головой, но мне уже было все равно, потому что я понимала, что уже не являюсь совершенством в его глазах. «Мама, я прошу у тебя прощения за поведение Маши», — сказал Никита. «Тебе не за что извиняться, сынок», — ответила свекровь. «Виновата твоя жена, и она за это ответит», — произнес Атос. «А сейчас я хочу, чтобы она просто подготовилась к нашему приезду», — сказала свекровь. «Время у нее есть», — добавил Портос. «Какие вы настырные», — произнесла я. «Так понимаю, вы по-прежнему намерены остановиться у меня». «Не у тебя, а у вас», — ответила свекровь. «У кого же еще?» И искренне удивился Атос. «Других родственников у нас в Москве», — объяснил свекор Абдурахман Пхатабович. Он был на 2 года старше своей жены, но в свои 67 он считал себя еще достаточно бодрым и свежим. Не сутулая спина, всегда прямая, голову держал ровно. В прошлый раз, когда они тоже все вместе приезжали к нам в гости, я была вынуждена заехать ему половой тряпкой по физиономии за то, что он, когда я мыла на кухне пол, позволил себе лишнее. «Забавно», — сказала я, — «но как вы себе это представляете, Абдурахман Ибхатабович?» «В каком смысле?» «В прямом», — ответила я. «Кто вас будет обслуживать?» «А ты?» — ответила за мужа свекровь. «А кто же еще ты? Ведь в отпуске, и тебе все равно делать нечего. Потому что сейчас зима, и чтоб совсем не отдуреть от безделья, ты будешь нас обслуживать. И к тому же не забывай, ты жена моего сына, значит, обязана». Наверное, именно этих слов я и ждала. Вы заблуждаетесь, Шахерезада Кемалевна. В чем? Мы с Никитой расстались, и я больше не его жена. Как расстались? Очень просто. Когда? Да, вот только что. И сейчас он собирает свои вещи и вызывает такси, чтобы отправиться на вокзал. Я так думаю, что за 4 часа он успеет и собраться, и доехать, и вы встретитесь. А дальше уже как вам будет угодно. Хотите, оставайтесь в Москве, а нет, возвращайтесь на родину. Сказав это, я выключила телефон и посмотрела на Никиту. «Вещи помочь собрать?» — спросила я. «Или сам справишься?» Но до Никиты еще не дошло. «Смешно», — ответил он. «А вообще, Маша, я хочу, чтобы ты знала, мне за тебя стыдно. Ты точно слетела с катушек, и теперь я вижу у тебя легкое умственное затемнение. Но это тебя не оправдывает, и тебе придется извиниться перед моими родственниками. Да-да, Маша, извиниться. Я понимаю, что мои родственники несколько прямолинейны, но и ты, Маша, перешла всякие границы. Ты вела себя крайне невежливо. Как ты разговаривала с моими старшими братьями, и как у тебя повернулся язык так разговаривать с моими родителями. Ты не сделала все от себя зависящее, чтобы не допустить случившегося. Где твоя мудрость, где твоя выдержка? Я разочарован. Звони сейчас же маме, говори, что ты пошутила. Я хотела по-хорошему, честно, хотела. Не получилось. И Никита вынужден был уйти сразу после того, как закончил свою речь.
Он пытался не допустить этого и упирался всеми возможными способами. Хватался за ручки дверей, упирался ногами в дверные проемы. Но преимущество было на моей стороне. Не только весовой категории, но и психологически. Я была в большей степени настроена на победу, в результате чего уже через 10 минут он был выкинут из квартиры. «Вещи твои я тебе посылкой пришлю», запыхавшись и раскрасневшийся. Никита наклонился, взял под руки ботинки, сумку и ушел. После этого я взяла из холодильника мороженку и пошла в спальню смотреть телевизор. В конце концов, у меня ведь был отпуск. Как мне позже сказали соседи, Никита долго еще звонил и стучал в дверь, пока его не попросили не шуметь и не пригрозили полицией. Но я ничего этого не слышала, потому что была в наушниках. Кто-то, наверное, скажет, что мне не хватило выдержки, что я не проявила женской мудрости и так далее, но я не согласна. По-моему, я сделала все правильно и вела себя достаточно сдержанно и, как мне кажется, мудро. Огромная благодарность за то, что прослушали рассказ. От души, душевно в душу. Так, прекрасный, чудесный рассказ. Что ж, Никиточка, Никиточка, и все мужчины, надо понимать, что ласковая, нежная овечка в один момент может включить злобного хищника в себе. Где-то там найти сильно глубоко, но он есть в каждой женщине. Не провоцируйте. Пишите в комментариях, что думает по этому поводу. Я всех комментарии читаю, отвечаю. Ставьте лайки, подписывайтесь. Я читаю для вас.